Добрый день, у нас сегодня на ремонте Chevrolet Cobalt 2013 года, пробег 91 700 километров. Причина обращения — стук, посторонний шум из мотора. Сейчас мы его послушаем. То есть вот такой звук происходит из мотора. Это говорит о том, что увеличенный зазор либо между поршнем и цилиндром, либо пальцем и шатуном. Как говорится, в этих моторах бывает проблема из-за того, что увеличивает износ втулки на шатуне, и соответственно зазор большой и происходит стук. Перед вскрытием мотора сделаем эндоскопию. От этого будет зависеть, будем разбирать мотор на машине, снимая навесные агрегаты и головку блока, чтобы достать поршневую группу, либо будем снимать целиком мотор, так как был случай, когда при такой же неисправности приезжал Chevrolet Cobalt, вскрыли для замены шатунов, а там оказались задиры на цилиндрах. Чтобы не делать лишнюю работу, сейчас проведем эндоскопию. Состояние свечей: слева первая, справа четвертая. По мотору у владельца жалоб на расход масла нету, проводим эндоскопию. Как видим, задиры присутствуют на цилиндре. Он частично есть. Это у нас второй цилиндр, третий цилиндр. Также присутствует третий цилиндр, также присутствует задир на цилиндре. Так, первый цилиндр, также присутствует задир. Четвертый цилиндр, также есть задиры. Фото и видео эндоскопии мы отправили владельцу. Владелец решил пока что повременить с ремонтом мотора, пока будет ездить так. Вот, как говорится, самый быстрый ремонт получился. Не ремонт. Но лучше как бы сразу предупредить владельца о том, что его ожидает, а не просто замена шатунов и поршней, как у нас произошло в одном из случаев, когда владелец после вскрытия мотора и видя, что там есть задиры, сказал собирать на задирах, а так делать нельзя, и после требовал дать гарантию на такие работы. Не могли предоставить гарантии, так как кто же собирает на задирах мотор. Вот, возможно, я видео об этом сделаю и выложу. А на данном моторе мы как бы пока останавливаем какие-либо работы,